конкретно. Конкретно, Вася. Вот это... Давай, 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 доставай. Всем привет. Мы сегодня вдвоем с приятелем. Пытаемся поймать сома. Нет, это пузыри. Это пузыри, это не сом. Пытаемся поймать сома, вот выходы уже были. Ну, посмотрим, что у нас сейчас будет. Посмотрим, поехали вперед. Так. Вот они, пруд. А, и вниз. Пруд, пруд, видишь, два. Оба, двое. Они вниз пошли. Ну, вот они, да. Да я уже, блин, практически на 12 им опустил. Ну, смотрим. Вот сейчас будет поклевка. Ну, должна. Вот, вот, все, ну, на 12. Вот он. Вот он сейчас идет прям вообще рядом с приманкой. Вот он прям, прям обнюхивает ее. И тварюга пошел вниз, блин. Да. Мы его, может, сейчас поднимем. Вон, видишь, снизу пошла полоса. Да. Вот он попер. И вот он, глянь, смотри. Вот это сом. Угу. Это сом стопудняк. Вот он. Угу. Смотри, и рухнул, глянь как. Угу. Резко. Вот он. Да. Видишь? Но пошел опять вверх. Пошел опять вверх, зараза, смотри. Вот сейчас может клюнуть. Вот сейчас может клюнуть. Смотрим на удильник. Зараза. Ушел, да? Ушел, и он пошел вниз. О! О! Блин! Че, мимо? Мимо. Ну, потянул. О, вниз. Да, да, пошел вниз, ты видишь. Ладно, раз он так выходит, значит, мы его поймаем. Полюбас. Пошел. Вот сейчас может. Может сожрать. О! Опа! Блин! Сошел. А хороший. Такой, не мелкий. Шур. Но ты видишь, я как делаю? Я ему даю сначала пройти с ним, потянуть, чтобы он. Заглотился. Да, потянул, потянул. Байтранер тут же у меня стоит. Не просто так, на катушке. Вон он, зараза, прет. Мы ему сейчас под нос прям дадим. Подожди. Сейчас. Он выше пошел. Ребят, вот, прям. О, видите, сколько, какое хитросплетение. Это все сом. Это движение идет. Подтяжка была. Я не спешу. А я не спешу. Вот подошел. Их три подошло. И вот чуть-чуть тянут. И все. И бросают. И не хотят. Понимаешь, то есть он получается, что он поднимается, идет, интересуется, нюхает, тянет. Но при этом что-то его вот. Вот что-то ему не нравится. Вялый. Я не знаю. Вялый. Вот что значит, знаешь, бывает иногда вот плаваешь. Я говорю, ну нету выходов. Ну ты понимаешь, что ну нету выходов. То есть вот ты его поднять не можешь, он не хочет когда подниматься. Они, бля, по три штуки. Но когда они по три штуки выползают и крутятся вокруг приманки, у тебя нервы уже тут на пределе, а он, зараза, подходит, а брать не хочет. А бывает наоборот. Бывает прям вылетает. И квок не успевает ложить, у меня уже вот так потяжка идет, блин. Ну подходит, вот подошел прям под приманку. О! Есть! Шура, блин. Давай быстрее, блин. Ну, Шура, блин.
мог. А что я мог? Ты мог под сак раньше достать. Вот так вот бывает. Что-то я жрать хочу. А у меня из жратвы только водка. В 8 утра пить водку — это... Вот он. Резко клюнул. Ты глянь, я даже камеру не успел включить. Ох ты, блин, нагля, прет-то как. Давай, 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 доставай. Все правильно сделал. Все правильно сделал. Ну, мелочь. Вот идет, видишь? Поднимем мы его. Не поднимем. Не подымем. Он улетел. Но обещал вернуться. Ну, вот он где-то, да, вот он рядом где-то с тобою. И вниз пошел. Пошел вниз. Ох, не. На счастье было так возможно, и так возможно, и вот так возможно. Ну вот он ползет. Да нет, пошел вроде. О! Опа! О, вот это хороший! Вот он. Вот он. Да подожди ты. Все. Фу, я же говорю, этот покрупнее. Какой-то очень бойкий оказался. Три ровно. Что-то мне показалось сначала. И не хочет, а? А, нет, пошел, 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 пошел. О, тише. Не торопись, не торопись, не торопись. О, встань лучше, как я делаю. Подай ему удильник чуть вниз. И держи рукой за ручку. Не торопись. А вот он вниз ушел. Он пошел ниже. Сейчас, стой, я его подниму. Ну, он на твою зарился. Да. Не на мою. Не, ну. Ну все, закончили мы на сегодня рыбалочку. Шура, помаши ручкой. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ставьте дизлайки, ставьте что хотите, а мы поплыли домой. Пока. Ночь перед бурею на мачте. Горят святого Эльба свечки. Отогревают наши души за все минувшие года. Когда воротимся мы в Портленд, мы будем кротки, как овечки. Да только в Портленд воротиться нам не придется никогда. Когда воротимся мы в Портленд, мы будем кротки, как овечки. Да только в Портленд воротиться нам не придется никогда.